Вітаю, сміливість! Сьогодні до мене завітали експерти з Єоселі і ті всі питання, які ви мені задавали, я їм задам сьогодні. Перше моє саме головне буде питання для всіх: це що таке саме Єоселя, чим її як і як її отримати? Хто має право на неї. Є оселя це державна програма кредитування для льготної категорії громадян. Вона є двох процентних ставок: 3 і 7 відсотків. На 3% може можуть претендувати в нас контрактники, вчителі, медики та наукові працівники і усі види правоохоронців: СБУ, Нацгвардія, Поліція і так далі, всі інші підрозділи, які служать за контрактом. Під 7% в нас ФОП, в нас УВД і в нас особи, які не мають взагалі своєї у власності своєї нерухомості. Якщо у вас є підтверджений дохід, то ви можете претендувати на цю програму. У вас ну трошечки допомогу так стосовно власного житла, так у вас може бути власне житло, в принципі, але менше. 52 двох квадратів да. так менше 52 квадратів і відсотків, якщо немає взагалі нерухомості, то особа може претендувати, якщо вона офіційно працевлаштована. Але для тієї категорії громадян, які служать за контрактом, наприклад, то є певні умови і саме до них. Особі має бути від 21 до 60 років. Але тут важлива така ремарка і ну, дуже часто питають особі, яка виплачує цей кредит, на момент погашення вже має бути не більше 60 років. Тобто, якщо їй там 50 років, то кредит може бути лише на 10 років. Так, да. Ну і від цього буде залежати і ваш щомісячний платіж? Тобто, якщо мене квартира на 49 метрів. Я могу взять ЕлСЛю и на сколько квадратных метров я могу взять ЕлСЛю? ЕлСЛю вы можете подать заявку для того, чтобы получить и воспользоваться программой, если у вас меньше 52 метров в собственности, у вас есть подтвержденный доход, вы по возрастной категории тоже проходите, соответственно, банк рассматривает вашу заявку в зависимости, опять же, от финансовой вашей нагрузки, от того, какой у вас состав семьи. А тоже этот момент учитывать. Вот первым делом, извините, что мимо вашего вопроса, да, но сразу поправлю, многие люди пытаются искать разные способы, там узнать информацию касательно ESL и так далее, и так далее, и так далее. Но вот самое важное, как бы самый важный вопрос, это алгоритм действий, в принципе, до того, как, в принципе, ты рассматриваешь жилье на ESL. Это понять подходит дадут тебе деньги или нет. И это, в принципе, проверить ну, не так сложно. Тебе нужно для начала зайти базово в Дию, и в Дии базово можно проверить, дать запрос на определенную там, сумму денег и посмотреть, вообще дадут тебе или нет. И что самое важное, если в Дии мы получаем подтверждение, это не факт еще, что ну, банк ее физически даст. Вот, то есть, вот, и что мы делаем, собственно говоря, после того, как в ДИЮ нам одобряют? После того, как банк вам даст положительный ответ, моя рекомендация личная, уже исходя из тех кейсов, которые есть, вы выполняете заявку на все банки. Потом для себя сравниваете, потому что каждый банк даст вам свой ответ. Из практики 20% в основном, это первого взноса от Ощадбанка, 25-30% может выставить, допустим, приват. И поэтому и рекомендуется. Первая заявка в ДИИ, вы выбираете максимально банки, выбираете для себя наиболее приемлемые условия, потому что один банк вам даст кредит на 2 миллиона ответ, а следующий банк может вам урезать сумму, исходя из своих каких-то соображений, на миллион 600. Но у банка, который урежет сумму, могут быть в другом более лояльные условия, поэтому тут надо смотреть уже в зависимости от, там, от ваших ну, опять же, исходим для начала от суммы, потому что если вы рассматриваете какую-то двухкомнатную квартиру, то естественно вам нужна определенная сумма. После того, как вам вы определились с банком, с которым вы будете работать, дальше уже подтверждаете в ДИИ это предложение от банка, и с вами связывается менеджер банка, того, которого вы подтвердили. Дальше вы общаетесь и, естественно, уже на этом моменте передаете документы в банк, связываетесь с ними, какой пакет документов вам нужно предоставить, и параллельно можете начинать поиск недвижимости. Есть вопрос, ну вот 0% да, это то, что это компенсирует. В каких областях и городах действует эта компенсация? Компенсация, я так понимаю, городской власти, чтобы, чтобы кредит был нулевой. Кредит для 0%, он действует не во всех областях, очень много возмущений, но это уже на усмотрение непосредственно областной администрации. С Ощадбанком первым заключили договоры: это Львовская, Закарпатская, Черновецкая и Одесская области. И потом уже впоследствии потянулись и Приватбанк, и Укргаз но там, возможности кредитования в разных областях, там и Криворожская, участвует с Приватбанком, именно городская администрация на всю область ну, там, не распространяется. Поэтому Кредитование такое возможно. Давайте мы поговорим конкретно более детально об Одесской области. У нас компенсацию можно получать и в Укргазе, и в Привате, и в Ощаде. Смотрите, это компенсация, то есть это не кредит под 0%. ЕСЛ оформляется в любом случае 3%. 3 то, что просто эти 3% их потом может компенсировать областная администрация. Это то есть не сразу под ноль дается кредит. Естественно. Вы кредитуетесь как 3%. Опять же, вы должны понимать э, процедуру и вообще, что это, э, что вообще, как это происходит. Вы кредитуетесь грубо говоря, под 7%, но если вы контрактник, правоохранитель, медик, вчитель и так далее, вы кредитуетесь по 3-4% компенсации, вам ежемесячно надходит на ваш рахунок, или 3% этих, если вы в Одесской области, то вы их еще получаете дополнительно. И тут очень важный момент, чтобы вы отслеживали, в какой период заходят эти компенсации, чтобы у вас не было просрочек по кредиту. То есть мы образно отталкиваемся от 7% и ждем моменты зачисления этих процентных ставок для того, чтобы у вас и все было четко по моменту оплаты ежемесячного платежа, эти компенсации, которые поступают на ваш счет, вы можете использовать на свое усмотрение. То есть я хочу их снимаю, если это образно, ежемесячный платеж у меня 11 числа компенсация надходит образно в конце месяца, то вы можете ее тратить на свое усмотрение, либо оставлять на счету для того, чтобы воспользоваться ею да, в дальнейшем. Это пока вы служите. Тут важен момент вообще. И все службовцы, которые будут заключать контракт потом под ЕОСЛ, вы должны понимать, что пока есть финансирование, пока есть вообще действуют компенсации, и пока вы служите официально, и каждые полгода предоставляете справки о том, что вы продолжаете службу, все эти моменты сохраняются. Но если вдруг вы... Там, Сегодня, завтра решили прекратить свою висковую службу, вы просто автоматически переходите на 7% и фиксированно себе платите уже без надхождения этих компенсаций. То есть, резюмируем, 7% это получается в принципе для всех, 4% это компенсация для висковой службы всех, а 3% это дополнительная компенсация. То есть вы не служите, вы слетаете на 7%. То есть если человек сегодня не служит, он не платит, не 19 платит, а платит 7%. 7%. 7% да. И если он э, служил, но перестал служить, закончил службу, демобилизировался там или уволился, то он опять же уходит именно на 7%. На 7%. Очень важный момент, что э, EOSL дается в гривне без привязки к курсу доллара. Очень важный момент и этот. И максимально, что вы, ну, происходит, это слет с программы с трех 7 или нуля процентов. У нас гривны вы не слетите, у вас фиксированный ежемесячный платеж по сроку. Также поступают часто вообще вопрос у нас по поводу того, можно ли досрочно погасить кредит? Можно. Вы не платите никаких штрафных санкций, если у вас там получили наследство. То спокійно ви собі закриваєте кредит і вообще от від оплати ЄС. Наступне питання: якщо я учасник бойових дій, але я день не працюю. Ну, у мене є гроші. Там, ну я день не працюю так, офіційно. Ага. найменше. Що в такому випадку робити? А, ну, дивіться, ЄОСЕЛЯ передбачає для учасників бойових дій, і для них є пом'якшення програми. Бо учасник бойових дій взагалі підпадає під 7%. Для них нещодавно були зміни щодо пом'якшення умов, і щодо того, що учасники бойових дій мають, можуть отримати і розглядати нерухомість як під 3%. Це й будинку старше 10 років в межах обласного центру поза межами без обмежень вікових і так далі. Але якщо це мобілізована особа і в неї є посвідчення учасника бойових дій, то звісно, тут в банковій немає питань. Є дохід, який ви отримуєте там у лавах ЗСУ. Але якщо ви вже звільнений і у вас просто є посвідчення УБД, Ви чимось для держави, для банка маєте підтвердити власний дохід. Тому відповідь: Якщо ви просто учасник бойових дій і на сьогодні ви офіційно ніде не працюєте, на жаль, отримати є оселю, ви не зможете. Вот у меня есть личный вопрос, допустим, я как-то на привозе брал швырка в рощи, и как ну да, и не отдал их, и вот я хочу понять, дадут мне кредит или нет? Для ESL очень сильно важно, как и для любых других кредитов на крупные суммы, как и раньше была ипотека, как и сейчас ESL, очень важна хорошая кредитная история. То есть любой банк, в принципе, будь то швидко гроші, будь то там швидко гроши, они тоже могут там открывать судебные дела, портить ваш кредитный рейтинг не хуже банков, любые другие кредитные организации. Вот, как бы. Они чуть меньше, но все равно могут это испортить. Вот. Если брать конкретно вообще банковские просроченные кредиты, даже просроченные кредитные лимиты по карточке, там выбрали, не знаю, в Комфе, там на iPhone какую-нибудь оплату частями, там или какой-нибудь там кредит на небольшую сумму и там очень сильно долго не погашали, там сроки превышали и так далее, то, к сожалению, вот вам могут не дать. Скорее всего, не дадут в таком случае, если Хочу дополнить, что в что Під час розгляду вас, як людину, яка бере кредит за її оселою, ви взагалі маєте відслідковувати, що з вашою кредитною історією. Для, для цього банк на початку буде перевіряти вашу кредитну історію і, або відмовить. Але були кейси, коли людина вже під час розгляду наших документів в Києві взяв відкрив кредитну картку і урізали досить значну суму з кредиту. Потім ми продаємо машину для того, щоб купити квартиру. Не робіть так. Дуже відслідковуйте моменти, нічого не відкриваємо, кредити не беремо і картки всі закриваємо на моменті розгляду. Якщо так, як то тобто, як якщо трохи розумієте, на момент розгляду справи, от навіть якщо у вас є кредитний ліміт, не, не Не, не в минусе картка, але там я там 200 тысяч на привате, там 100 тысяч на монобанку, вот сократить до нуля, чтобы да. у вас просто ну не было всего этого чтобы были там чистые полностью, это вам полегчает э, всю справу. Ну чтобы не было открыто кредитных договоров, ага. любые кредитные договора. Так, ну подобрались мы медленно к кредиту, все у нас как бы срослось, проверили нам, ну как бы вот я подал заявку, и вот мне банк сказал, да, все, вот сколько, через сколько я времени заселюсь в свою квартиру. Вот этот вопрос вот, меня интересует. Через сколько времени я заеду? Уточнить можно? Вы уже нашли квартиру? Ну, вопрос, да, вопрос важный. Будем считать, что и конечный, и с квартирой тоже я определился. То есть, да. Я понимаю, что как раз от выбора зависит. Из квартиры я определился, да. Смотрите, вообще весь цикл сделки сегодня, он достаточно усложнен. Финансирование потихонечку прекращается и минимизируется, давайте так скажем. Потому что как бы там ни было, заявки в работу мы берем, работаем, потихонечку кредиты получаем, но процессы достаточно усложнены ну, сегодня. Допустим, на 2 Поэтому... миллиона, допустим, вот сократили уже финансирование, уже раньше давали там 3 миллиона, сейчас уже дают 2. Okay. Да, то есть тело кредита максимально, которое можно получить, это 2 миллиона именно тело кредита. И тут очень важно этот момент понимать. Если вы рассматриваете недвижимость дороже, вы должны знать, что у вас будет доплата личными деньгами. Не все ребята, которые обращаются, располагают еще энной суммой денег для того, чтобы там приобрести двухкомнатную, трехкомнатную квартиру. Это во-первых. Поэтому от момента подачи там авансирования объекта или момента подачи в банк на рассмотрение процесс рассмотрения в Киеве а, любым банком сейчас чуть-чуть а, усложняется плюс момент очередей на получение денег вот что сейчас является камнем преткновения на выход на сделку. Мы получаем одобрение от Киева и дальше становимся в очередь на утримание коштов. И тут мы ждем, честно сказать, определенный какой-то срок, вам никто не скажет. Это минимум, мы берем с запасом всегда два месяца и стараемся вложиться в эти сроки. Но гарантии, опять же, ну, никто не даст сегодня. Смотрите, мы не знаем, когда вы будете это видео смотреть, когда именно, в какой день. Потому что ну, были, был такой период, когда э, висели сделки по ESL до полугода, потому что просто не было финансирования. А потом, когда эти деньги выделились, полный цикл сделки был и, и две недели. Ну вот, было же такое. Э, поэтому ну, это зависит от ситуации. На сегодняшний день многие там висят. Вот. Это зависит от многих факторов. Это может быть там от двух недель до полугода, если вдруг резко прекратится какое-то финансирование. То есть может быть и больше. Это зависит от ситуации, от финансирования и так далее. Расскажите вот про готовый кейс. То есть какая готовая вот квартира или готовый человек заселился, сколько он заплатил в деньгах первого взноса? сколько он заплатил в деньгах не знаю, там комиссии каких-то, сколько платит за каждый месяц, ну, на сколько лет это было. Вот интересно, какие вообще сейчас есть кейсы, и был он, и он такой. У меня кейсов было достаточно, так чтобы вот из последних, как, как раз у нас свеженькие цифры. Вейсково-службовый за контрактом мы приобрели однокомнатную квартиру 43 квадратных метра в новом жилом комплексе ЖК Балковский стоимостью 45 тысяч. Это у нас готовый сданный дом, квартира с ремонтом, укомплектованная, то есть ребятам надо было просто взять личные вещи. По 3% Нет, по 3% у нас вейсково-службовый за контрактом, ребята пропишутся в этой квартире и у них будет 0%. Вот, поэтому по цифрам. Вот, смотрите, очень важен момент, за какие деньги, как у нас оценивают объект и за сколько мы его покупаем. Поэтому у нас здесь цикл сделки был ровно по тем цифрам, которые мы приобретали. То есть 45 тысяч у нас оценка квартиры. Мы оплатили 20% первого взноса от этой стоимости. Ежемесячный платеж у ребят вышел 11 тысяч гривен. В месяц они оплачивают за свое жилье, проживая в собственной квартире. По дополнительным расходам 20% первого взноса наличкой и расходная часть банковская, нотариальное оформление и комиссия агентства. А, нотариальное оформление на этой цифре выходит ну, ориентировочно, так, чтобы вас а, не вводить в заблуждение. Мы отталкиваемся где-то 1700-1800 долларов. Это только банковских расходов. 1% налога и куча еще выписок, которые вам банк выставляет. Страховки, открытие счетов, а, один договор купли-продажи и еще один договор ипотеки. А, вот, вот такая вот нотариальная расходная часть по нотариальной. И пять процентов комиссии агентства ребята заплатили, потому что обратились ко мне за поиском недвижимости. Ну вот, мне вот, допустим, не совсем понятно договора, оплаты, комиссии. Подробно можно про это как-то? Потому что мне, если мне непонятно, то нашим службовцам тем более, объясните, как вот, максимально подробно. Алгоритм? Пожалуйста. Алгоритм. Комиссии за что? Ну, то есть э, Каждая комиссия за что? Договора, как это все оформляется, это реально, что вообще такое нотариальные расходы? Да, смотрите, вот. начнем давайте вообще с того, что есть момент оценки недвижимости, который вы будете приобретать. И она значительно разнится с тем, за какие деньги вы ее будете покупать. Потому что каждый банк сейчас выставляет определенные условия, исходя из реестра оценки, стоимость квадратного метра. И образно, стоимость квадратного метра, если она равна 1000 долларов за квадратный метр, вы приобретаете квартиру 60 метров, а стоит она 70 тысяч долларов. По оценке это будет 60 тысяч долларов. А разницу вы должны понимать, либо общаясь с риэлтором, либо сами, изначально там, если вы ищете сами, уточнять у менеджера банка, какая примерно будет оценка объекта. Здесь я сделаю ремарку, что менеджеры банка в это не лезут и они не знают, сколько будет стоимость объекта. Два договора ⁇ это стоимость то, что берет нотариус. Плюс банк параллельно берет за открытие счетов, потому что процесс сделки гораздо сложнее, чем обычный договор купли-продажи, естественно. Открываются заранее счета на имя собственника, ваши счета, где куда будет заходить гривна, то кре тело кредита, которое вам выделяет банк. Оно заходит на счет продавца. А, с, с этой суммы, которая вам одабривают, вы оплачиваете страховки, куча выписок, которые банк там дополнительно еще берет. Плюс вот эти договора, плюс 1% налогов в пенсионный фонд. А, комиссии есть за войсково... там, Да, Комиссии за перечисление и так далее. А, еще момент по поводу 1% в пенсионный фонд. Если вы приобретаете недвижимость один, первый раз вообще в жизни, у вас не было никаких комнат в коммуне, приватизации и прочего, вы этот процент можете не платить. У меня были кейсы, ребята в судебном порядке добились того, чтобы этот э, в законе есть такая ремарка, и есть ребята, которые добиваются того, Это чтобы не оплачивать. Закон. Если вы хотите конкретные расходы по конкретной квартире, я же говорю, то вы получаете одобрение в ди. Мы примерно можем сказать, ну примерно риэлтор может сказать, что это будет, но точно что за что и сколько по кейсам это вы получите, когда вы пойдете непосредственно уже это в банк. будет готова оценка. Да будет готовая оценка по объекту и, и вам банк уже распечатает физически ваш банковский менеджер физически вам уже все расходы в копейку просто это пропишет, прочитает, распечатает и, и вы там в кооперации с риэлтором уже четко будете знать все полностью расходы до того, как вы занялись поиском квартиры, четко на 100% сказать, что вы будете покупать квартиру за 50 тысяч долларов, условно говоря, у вас будет вот такой вот расход, нельзя, потому что, возможно, будет разница оценка, возможно, будут еще какие-то дополнительные нюансы, и по одной квартире это один расход, а по другой другой расход. То же самое касательно комиссии агентства, да, где-то мы делаем скидку, где-то комиссию вообще может оплачивать продавец, и для вас квартира, допустим, будет вообще без комиссии, допустим, и у вас расход, соответственно, сократится значительно в таком случае. С тем же одним процентом пенсионного фонда. Это зависит от того, было у вас жилье, не было у вас жилья и так далее. То есть если мы все эти моменты м -м, возьмем, да, то расход может быть совершенно разным. Это зависит от кейса каждого. Ну, самое важное, что надо понимать, что вы не отталкиваетесь только от 20% своих личных денег за квартиру. Если вы понимаете, что вы будете приобретать недвижимость за 60 тысяч, вы не отталкиваетесь только от первого взноса. Несколько тысяч долларов вам надо иметь в загашнике в любом случае, потому что это оформление, даже если вы ищете недвижимость без риэлтора, то в любом случае и оформление, и курсовые разницы потом на снятие гривны, и конвертация валюты, потому что любой собственник, снимая сегодня гривну, захочет покупать доллар так ну вот э, все же вот у меня вопрос такой если я присмотрел недавно квартиру 50 э, метров хрущевки 63 -го года дом ну, порядочный хороший дом э, вот интересно вот э, под этот дом можно мне взять я Смотрите, э, в рамках города в рамках города точно нет потому что если мы говорим э, в рамках города стандартной ситуации то если это ESL 7%, то это могут быть дома, которые сданы в эксплуатацию э, не позже, чем 3 года назад. То есть, если даже это 3,5 года назад, то 7% ESL ну, вы уже ну, не получите, это уже нельзя будет сделать. Если мы про город говорим. Э, если мы говорим про 3%, то этот возраст домов увеличивается до 10 лет. И еще один важный фактор. Многие ищут квартиры и смотрят по ценам, по вариантам. Смотрите, на квартиру обязательно должно быть оформлено право собственности. Это вещи, о которых мало кто говорит, но это обязательно должна быть государственная регистрация. Потому что если мы говорим про Одессу, там, про Киев, то на 90% квартир, где домам менее 3 лет, до сих пор висит переуступка. То есть они продаются по переуступке пая такие квартиры нельзя покупать по ЕАСЭЛ. E То есть это должна быть квартира с правом собственности, дому должно быть если 7% менее 3 лет, если 3% ну, до 10 лет. И обязательно в, этом, в этой квартире не должно быть перепланировок. Это очень важно. То есть техпаспорт по базовым вещам должен соответствовать самой квартире, потому что приходит банковский оценщик. Вот. И ну, в принципе, как-то так. Скажите, а вот э, домик 20-летний, я присмотрел в селе, там, ну вот допустим, 150 метров. А, вот возможно, дом в селе купить? В настоящем селе, да. А, смотрите, если вы знов-таки військовослужбовец по 3%, то вы можете купить домик в селе. поза межами обласного центру вікових обмежень на будинок немає. Але там до 60-х годов їх можна даже вплоть до того рассматривать, если он там относительный ему 20 лет без проблем. Но момент, есть определённые требования к самому домику в селе. Домик на земле, земля оформлена, домик введен в эксплуатацию правильно, так как нужно банку. Есть разные истории про ввод в эксплуатацию, и банк будет запрашивать эти документы, проверять по регистрации. Если все ок, домик ваш, нема пытаний. Потому что, я же говорю, это, это может быть... Там... Где-то целевое назначение, совпасть где-то еще что-то. То есть, скажем так, у домика должны быть такие очень щепетильные добросовестные хозяева, которые своевременно и правильно, в соответствии с законом, грамотно оформили на них документы. Вот этот домик в селе купить можно. Ну, к сожалению, это, скажем очень так, редкость. это только часть. Это там 20% продавцов и, в принципе, сделок по таким домикам происходят с такими документами. То есть... Котрі банку подойдуть. Ну, це возможно. Слава Богу, що можна купити домик. Друзі, дякую вам, що ви додивились до кінця нашого інтерв'ю. До речі, мені була дуже корисна ця інформація. Всі питання, які у вас з'являться, ви залишаєте тут під коментарями. І наші експерти з Єоселі з радістю нададуть відповідь вам на любые запитання. запропонуют вам прийти до себя в гости, ну и выбрать вам квартиру. Всем пока. Всем до побачення. Дякую.